Здравствуйте, друзья! С вами кларинист мастер Зима Сулейман. Я хочу сейчас показать такой, некрасивый такой, обзор. Как-то жалко, да, вот увидел, да, сильно жалко. Не знаю, вы сами увидите, и сами как подумайте, напишите в комментариях, кто виноват. Люди или другой кто? Мы все сами виноваты. Мы на воду разный канал бросаем мусор, всякий гадость. А потом мы получаем, знаете, какой? Смотрите сами. Смотрите, сколько рыбы умерли. Видите? В каждом луке, смотрите, сотни, тысячи рыбы мертвых. Почему так? Потому что мы еще не очнулись. А завтра как ответить перед Богом, вы, люди, не знаете. Очень ужасно. Я это обзор для чего ставлю? Очнитесь, уважаемые, дорогие люди. Не бросайте всякий гадость, мусор в канал. За каждую мертвую рыбу мы все будем отвечать. За наши грехи. Удачи!